Какая ветродуйка, да? Ребята. Ну что у нас получается по шахману? 12-й мотор. Нашел многие вещи. Вот у нас бошки сняты. Ну, ту сторону я не буду уже переворачивать, потому что я их подготовил. Значит, это 6-я голова. 6-я голова, куда у нас врезан штуцер на ПЖДшку. Ну, часто на них переделывают вот эти вещи сюда. Ну, получается, что, Женя, головы у нас нету. И у нас нету 3 форсунок. Смотрите. Это пока первоначальное все, что мы определяем. Вот это 6-й горшок. Вот это 5-й нерабочий. 4-й нерабочий. У нас из всей машины работало 3 цилиндра. 1-й, 2-й, 3-й. Все. Значит, меняем 3 форсунки точно. Головку меняем точно. Так, дальше едем. Ну, дальше едем, ребята, пока едем. Не знаю пока, что дальше. Дальше скидываем поддон и вытаскиваем поршневую. Ну, по поводу стуков, громов, мне уже понятно. Самое главное, что у нас живой коленвал. Так как машина даже стучащая заводится, значит, коленвал живой. Ну, это нас уже необычно радует, да? Ну, давайте всем привет, что работаем дальше, ребятки.